Хорошего вам настроения, хорошего всем настроения. Намажьте на булку варенье и много живите без бед. Что, у вас денег нет? Тогда представьте себе вы варенье, намажьте его вы на хлебушек. Представьте, что съели и сытые, и будет у вас настроение. А вообще, главное здоровье. Будет здоровье, можно будет без еды дольше продержаться. Так что здоровья вам всем, держитесь тут.